вот это место полностью, вот это весь котлован. Я здесь в городе живу с 1958 года, это большой срок. Сколько я помню, вот этот котлован, вот это была полностью забита мусором. Десятки лет она наслаивалась, эта проблема. Магомед Арчаков с удовольствием осматривает территорию. Тонны мусора, которым была буквально усеяна площадь более 20 гектаров, исчезли. Там технология какая? Вот этот мусор весь собирается, делает несколько вот этих котлованов. Эти котлованы мусор забивать, через определенное время она покрывается пленкой, сеткой. И в конце она закрывается, как саркофаг, землей. Для отдушины ставятся трубы, чтобы вот эти газы выходили. И сточные ямы, здесь внизу котлован, вроде эти сточные ямы, вода должна собираться там. Ну, по технологии, вроде, эти специалисты говорят, что этой воды или отход будет очень мало. В принципе, они будут саморассасываться. Рекультивацию местные жители приравнивают к чуду, избавились в преддверии Нового года от хлама. Несанкционированной свалке пришел конец. В это сложно поверить, но внутри этого искусственного холма собран мусор, начиная от биологических отходов и заканчивая промышленным пластиком. Специалисты полностью засеяли это место семенами. Видны и даже первые побеги. К весне эта площадка приобретет совершенно другой вид. Иначе говоря, весь мусор с площади собрали в 3 больших конуса. Они заняли 7 гектаров. Оставшиеся 13 гектаров земли пригодны для жилого сектора. А на самих искусственных холмах в будущем можно будет запустить сквер и даже установить спортплощадки. Но это уже на усмотрение городской администрации. Важно то, что уже в следующем году ландшафт сложно будет отличить от настоящего, природного. Вот эта зелень, которую вот мы сейчас видим, она, говорит, по идее должна покрыть ее. Они вот специалисты так говорят. Ее там посадки какие-то сделали, эта зелень ее покрывает, и здесь вроде хотят из этого сделать как зону отдыха, вроде так, чтобы место для людей было. Так что было и что есть, это небо и земля. Магомед Арчаков отмечает, во время Великой Отечественной войны на этой местности шло противостояние. Легендарная Малгобекская оборонительная операция вошла в историю как одна из самых ожесточенных. Облик Малгобека, который носит гордое звание «Город воинской славы», это огромная свалка, конечно, портила. Сюда приезжали много гостей, город воинской славы, сюда поднимались участники этих войн. Даже из Германии люди приезжали, участники тоже. Вот. И эта картина и город, и их удручала очень. Соответственно, сейчас сделана такая работа, благоустроили. Особенно сильно свалка мешала горожанам, которые живут в непосредственной близости. Именно они еще 4 года назад забили тревогу. Дышать было невозможно. Обратились за помощью Минприроды Ингушетии. Позже свалку включили в федеральный проект «Чистая страна» нацпроекта «Экология». Мы рады это не передать, потому что здесь паслись наши коровы, наши бараны, там, которые держат сельское хозяйство, они все этим питались. И нам невозможно было держать ее, потому что этот мусор уже к нам в огороды зашел. Тут было чего только грязного не было, шакалы, там, змеи, чего только к нам в огород не заползал. И запах, уже свежий запах здесь стоял. Ну, слава Аллаху, сейчас все это рекультивировали, ничего не осталось. Масштабная рекультивация, самая крупная на территории региона несанкционированной свалки, началась в сентябре 2021 года. За рекордно короткое время инженеры, строители и экологи сделали почти невозможное. Преобразили эту территорию до неузнаваемости. Работа проводилась в рамках национального проекта «Экология». Такой есть федеральный проект «Чистая страна». В рамках этого проекта мы ликвидируем все свалки в границах городов. Но по счастливым обстоятельствам у нас в свалке в границах городов еще и вошло сельское поселение Нестеровское, поскольку находится в непосредственной близости от города Сунжи. В сельском поселении Нестеровское в городе Назрай мы работу провели в 2019 году и сейчас проводим работу в городе Малгобек. Вернее, фактически его закончили. Сегодня, завтра мы будем принимать данный объект после проведения рекультивации. Каждую мелочь инженеры просчитали досконально и сделали так, чтобы в будущем никаких проблем не возникало. Защитный экран из различных геосинтетических материалов для снижения негативного воздействия объекта на окружающую среду. Есть система дегазации, которая позволяет выходить биогазу, поскольку вот защитный экран, он герметичен полностью. Если будет формироваться биогаз внутри вот этих конусов, то это вот будет надувать фактически эти конусы. Чтобы этого не было, у нас вот есть система дегазации. Те трубы, которые сейчас из конусов мы видим, торчат вот здесь, вот за моей спиной.
В принципе, далее у нас проведена система сбора и отведения фильтрата и система сбора и отведения ливневых стоков. Вот как раз лотки, которые по всему участку проходят, они собирают поверхностные стоки, которые стекают от ливневые стоки. На рекультивацию свалки в Малгобеке выделили 978 миллионов рублей. Всего под нацпроект «Экология» попали 4 несанкционированные свалки Ингушетии. В 2019 году ликвидировали свалки в Назране и сельском поселении Несеровское. В 2023 рекультивацию планируют провести в Карабулаке. Зелимхан Калоев, Юсуп Ханиев, Рахман Цуров, Новости 24.